9 из 10 ремонтных компаний так не делают. Представьте, к вам приходит строитель и говорит: мы выполнили работу на 1,5 миллиона, заплати нам, пожалуйста, завтра. А у тебя эти деньги в кармане не лежат, и на карточке они просто не лежат. Они лежат где-то на депозите, если ты их снимешь, потеряешь проценты. Как мы сделали, чтобы вы не попали в такие ситуации? В конце каждого месяца мы составляем график работ на следующий месяц. А самое главное, понимаем, сколько денег нужно, чтобы эти работы произвести, и сколько нужно денег, чтобы закупить материалы. И за целый месяц мы даем заранее это расписание заказчику, и он точно знает, когда, какого числа, сколько денег ему нужно будет заплатить. А вы за системность или у вас под матрасом действительно лежит 1,5 миллиона?